Вот почему не стоит задерживать чихание. Недавно прочитал статью, в ней говорилось, что профессиональный футболист выбыл из строя, потому что неудачно чихнул. Расскажу, с чем это связано. Каждый раз, когда мы задерживаем чихание, мы сначала раскрываем грудную клетку, тут большое давление, и потом мы делаем такое резкое движение. К чему это может привести, подробнее напишу в описании. Понятно, что часто неудобно чихать, потому что рядом люди, не дай бог, еще сопли, слюни разлетятся во все стороны. Как с этим быть, я вам не скажу. Выводы вы делаете сами. А главная идея этого видео, когда людей нет, уж точно чихайте как положено. И в любом случае, если хотите узнать, как начать развивать здоровье, поставьте плюсик в комментариях, вам прилетит мой бесплатный урок.